Ночью не спалось, то есть немного посмотрел этот телеканал «Дождь», уже давно не смотрел. И там через каждые 2-3 слова они повторяют этот «Мы там иностранные агенты, мы иностранные агенты». Ну, табличка вот эта такая розовая. «Мы иностранные агенты». Ну, это такое впечатление, как вот это Гитлер вот это понашивал эти шестиконечные звезды на пиджаки. И ходили это с табличками люди. Конечно, жесть. А вот интересно, ну там кто знает законодательство российское, а если, например, ну, господин Лавров там или Патрушев позвонит своим там, ну, партнерам ХАМАС там, или в ХСБУ, или в этот, в Медельин, или в Кали, или в этот, как его, ну, Мули Амару, сыну, в Талибан, и скажет, переведите донаты этому Дождю. Вы их, ну, их там закроют, получается, или как? Ну, я просто для себя не могу понять. Ну, что вот это гавкотня, вот это постоянно, иностранные агенты. Или их финансировать как-то нельзя. Они говорят, что мы там, ну, будем резко ограничены финансирование, и типа придется уволить много журналистов. И, ну, в принципе, молодцы. Боритесь, поборите. Вот придумал Путин. И вот эти все у вас там вот это есть такая тетушка, беленькая такая, ну я ее еще давно видел, Панфилова, вот, Эма, Эва, там, я еще забыл, еще когда был молодым, она там вечно кого-то защищала. То говорят, что зачитают, так защищают, что аж сажают всех и трусики мажут этим, ну, новичком, хорошее средство от всего. И, ну и потом и на камеру сразу. В общем, россияне все профукали уже.